Доброе утро, Виталик. Доброе утро. Я приготовила тебе завтрак. Приятного аппетита. Mm. Завтрак? Да это громко сказано, как для двух подгорелых яиц, Виталик. я тебе заказала завтрак в ресторане. Mm. Виталик, если не хочешь отравиться, обрати внимание, сразу сюда. Это голубцы по рецепту твоей мамы. Классы. Трижды три завтрака. Тем более, что я одним завтраком никогда не наедаюсь. Ну, так. Не до Не до не дало <звук> І ні одна не може нормально приготувати завтрак. А доктор мені сказав, не волноваться. А я волнуюсь. <звук> ну, всім так, я рішив, що три це много, я не потягну, тому залишиться тільки одна. Саме лучше, так. Да. такие соревнования. На старт не ну, Все, пока. Коля, апорт. Апорт. Ну, апорт. Нет. Ну, мы же не поведемся на этот бред. Ну, мы же женщины в конце концов. Да. Коля, Коля. Виталька, ты же умный мужчина. И выберешь ту женщину, которая больше всего о тебе заботится, правда? Правильно, Харцутик, работы. Тамара, да? Надо запомнить тебя. Виталик, вот я тебе кальян принесла. Молодец. Настя, да? Надо тебе запомнить. А, только, только дай, нее... хай Наташа раскурить. Ну, нее объем легких, больше. На я запомнил. <реш> э, Слушай, Евгения, а давай жить вместе, а? А нахвига? Як а нафига? На так же дешевле. Я все посчитала: за газ платишь ты, mm. э, за воду платишь ты, а вот за свет <реш> ты. <реш> а ты что будешь делать? Як шо, Я к шоевеньевная. Я тебе сдаю свою квартиру. Виталик. Да, Тамарочка. Я Наташа. Виталик, ты что, совсем меня не помнишь? Вообще-то раньше ты меня называл Наташенька. Наташенька. Кстати, как тебе мое новое платье? фігня. Без плаття ти лучше. Ні, я в смислі не помню, просто серцем чувство. Ну, а туфлі? Ой, нормальні, тільки мокрі. Віталік, А ты помнишь, как ты приматывал меня скотчем? Не помню. Ну прикольно, надо запомнить. Барай. Мужчина на з великим серцем і плохою пам'яттю не інтересує. Я завтра тебе не вспомню, ну ти мене не забудеш. Оригінально. А ви хто? Мене звід Віталік. Я твій новий сусід. Так що, якщо десь щось там надо там прикрутити, закрутити, приголубити, оберсайся. Обязательно приголублю. Меня зовут Валерия. Очень приятно. Ну, заходите как-нибудь в гости на чаек. Так да, хочу сдать. О, спасибо, Валерочка. Ну, давай за знакомство. Вообще ничего тогда. Такая молодая, свой дом, свой огород, помидоры, огурцы. Насапала чи подарила? О, Давай сыграем. На раздевание. Давай. Виталик, ты опять за свое! Знакомьтесь, это наша соседка Валерочка. Наш муж, поэтому чтобы мы тебя больше рядом с ним не видели. М -м -м. Виталик, а ну быстро домой. На связи. Бадминтон у тебя вообще супер. <звук> Ой, ну смотри. Пишу статус ВКонтакте. Секрет счастливого брака номер один – иметь трех мужей. А теперь напиши. Секрет счастливого и долгого брака – они не должны знать друг друга. Ой, класс. Виталик, привет. Коля, чужой! фас! Ты, ты что? Я же твой отец. Коля, все, все, фу, успокойся. Если бы не я, то он бы вас порвал бы. Я тут тебе твой любимый журнальчик принес. Полистай, может вспомнишь что-то. Класс! Вспомни. Тут на двадцатой странице должна была быть заначка. Куда делась? Шутка, шутка. Ну за двадцатку спасибо. Подарки не дарки. А домик у твоей Тамары нормальный. А ты что думал твой сын лох? Здравствуйте, Валерий Валерьевич. А я вам тут Чайка принесла и хотела попросить вас повлиять на Виталика. Вы же понимаете, что для вас я буду лучшей невесткой. Папа, здравствуйте. Я так рада вас видеть. Mm -hmm. Ну так, все, хватит уже. Развели тут телячьи нежности. Как тебе там... Наташа, ну, сгоняй нам за пивку. Что? Еще чего? Ну, если Наташа не хочет, я могу сбегать. А зачем бежать? Вот, холодненько. Молодец. Хочешь, не открыла. А у меня есть открывашка. Не надо. <laughs> Я и сама могу. будь все больше всех стараетесь. <laughs> <laughs> А, а помнишь, как мы с тобой вместе в Бердичев ходили? Пешком. <связывая> <связывая> не помню. Вы кто? <связывая> Виталик, ну это уже не смешно. Ну. <связывая> я серьезно. Музык, что ты тут делаешь? Целый день ходишь за мной, рассказываешь что-то постоянно. Сынок, ну ты чего? Так, який я тебе сынок? А ну идите отсюда, Коля Фас. <ріху> <ріху> Давай. Евгенівна, mm -hmm. от представ собі а, таку ситуацію, що ти і ще дві жінки борються за одного мужика. От що би ти робила, а? Нічого. Як нічого? Ну я спочатку подождала би, поки не повбивають одна одну. А потом взяла мужчину и ушла. Наташа, скажи мне, как моя жена, как я тебе в постели? Ну, у нас не было мрачной ночи. Но сегодня... Попал дожди. Сейчас я тогда быстро пожелаю спокойной ночи Насте и, вернусь. <су <устройства> <су э, <м army> Настя, а у нас была бр брачная ночь? <п réc��> Нет. Може, ми це днем робили? <рик> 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 а я как раз подумала, може, сьогодні самый раз. <рик> О, правильно. Сейчас я быстро до, до, до Тамара позили і спокойноці і одразу до тебе. <рик> <рик> Тамара, у, у нас з тобою була. первобрать на Виталик, я сделаю все для того, чтобы она случилась сегодня. А как она, Оксана? Я только зубки почистил. Не может быть. Виталик, ты женат на трех сикарных девушках. И ни разу не было. Хотя, если было, то я бы это запомнил. А я говорю, Виталик будет спать со мной. А я сказала, со мной. Я вас помирю, он будет спать со мной. Это мой дом, и я решаю, кто с кем будет спать. Да, конечно! Так, Стельхов! Я все решил. Будем спать все вместе. Я сказал. Котик, ты не против, если с нами поживет моя мама? На переезде панду поездом успела. Коля, ну що ти начинаюсь. Не віг на сам пішов. Спать втроем, ти горшочек включай. Хто це не таке согласиться? Ох, хоча, звісно, було б зонами, як синятами. Тепло. Віталік, я на автобус опоздав, а можна я з вами переночу. От музык ты приставути. Коля, фас. <свес> Соточка тут поет. А, а! Виталик, музик. Ты что здесь делаешь? Ты, ты что тут делаешь? Ну, во-первых, я там не мужик, а твой отец. А во-вторых, у нас отключили воду. И мы с мамой приехали к тебе помыться. А отец вот такой. А это твоя любимая уточка. Ты вместе с ней купаешься. Помнишь? Да, конечно. Я если купаюсь, то с уточками, какие накачиваются мои губы. Девочки, режьте побольше зелени. Доктор сказал, Виталику сейчас на пользу пойдут витамины. И память вернется. Я современной медицине не верю. Мне кажется, нам надо отвести его к экстрасенсу. Может быть, подождем, и Виталик сам все вспомнит. Виталик! О, я вас сукаю. Сыночка, как ты себя чувствуешь? Даже женщина не надо обниматься. Во всех тут. Похоже, Настя права. Сейчас все средства хороши. Я знаю отличного экстрасенса. Надо Виталика отвезти. Я все чую. Я память потерял. А слух у меня на хороший. В общем, я никуда не поеду. У меня нема времени. Все. <реклама> Куда вы меня везете? <реклама> не волнуйся, Виталик. Мы едем К доктору. Що, опять? Я вам що, котенок на виставці, що ви мене постійно всім показуєте? Остановитеся. Мені треба в туалет. Віталік, скільки можна уже? п'ятий раз. Ну а в следующий раз зато буду знати, що арбуз чаем запивати не надо. <звук> Нічого. Бывает. Віталік убігає. Віталік, слізай! Я не злізу. Я поняв, ви мене возите врачам, щоб потом продать на органи. Ну, Виталик, мы просто хотим, чтобы ты нас вспомнил. Слезай! Ну ладно! Только вы меня знаете, купите морозина. Здрасте, у нас проблема. Я знаю, ваш ребенок потерял память. <свист> я тоже так могу, специалист. <свист> <свист> а я знаю, что вы за свет уже три месяца не платите. Сейчас просто никто не платит. <свист> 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 Очень плохая энергетика. Понятное дело. Семь человек в одной комнате, как в маршрутке. Вы хоть форточку открыты? Дело очень серьезное. Будем водить Гіпнос. Я все слышу. Який гіпнос? Вокруг э, толпа незнакомих мені людей, все украдуть що-то. Стой. Евгений, на стой, хочу проверить свой экстрасенсорные способности там у тебе. Туфлі. 500 гривен, и они твои. Окей. Туфли нові. О, дороже стоит. Мой любимый цвет. Сберу, Евгеньевна. На. На. Только а? не забывай туфли кормить. Экстра секс. 26, 27, 28. Русина, ну, я не собираюсь покупать васю параболу на веревке всю. Yes. Попробуем <кхем>, другой способ гипноза. Я сейчас буду медленно считать. Ты расслабься. Смотри мне в глаза и твое подсознание будет погружаться все глубже и глубже. Раз, два, три. Все глубже и глубже. Четыре. Не отвлекайся, смотри мне в глаза. Да ну нет, не отвлекайся, у вас козявка в носу. Четыре, пять, шесть, семь, Э, Ну мы сыграем в как класс, я победил. А -а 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 -а. Я не <крас> могу с ним работать. А ну дай-то я. Жили-були, диты, бабка, у них курка, рябка, свинка, жирко и собака, сирко. С детства бедная я засыпал. Виталий, ты погружаешься глубоко в свое подсознание, чтобы вспомнить, кто ты. Боже! Это смысл эти тюлечки? Ничего не видно. О! Здрасте. Привет. Я потерял память и хочу знать, кто я такой. Виталик. Ты Виталик. Да? Так говы то да кто такие? <свят> Вспоминаю я Богдановна, вот это Евгеньевна. Да. О, это же бабочки, которые все время сидят возле подъезда, да? да? Не а. Не -а. <свят> <Мы> твои жены. <свят> Та шутка, шутка. <свят> <свят> Але три жены у тебя есть. Так значит, это правда? Подождите, а как э, это получилось так? Капец, вообще непонятно. а вы не знаете, кто я? Ты Виталик, живешь на улице Зеленой. Несудимый, пока. А вы кто? Виталик, вспоминай меня. Я тут кого-то пивом обливал, мусорный бак засовал, пендаль давал. Что-то не помню. А ну, разверните. <звук> О, вспомни. Виталик, что ты делаешь? Моя память, что хочешь, то и делаю. Здрасте, а вы кто? Я Петрович, твой друг. Ты ко мне постоянно в гараж приходишь. Так, может, вы знаете, кто я? Знаю, Виталик, ты жук. Ты когда колесом не повернеш? А что вы не тут бігаете? Потому что ты постоянно думаешь о телочках, а у тебя, между прочим, три жена. Да. Так ви знаєте, хто вони? Іди Иди дальше, узнай. А можно с тобой познакомиться? Так мы уже знакомы. Привет, Виталий. Настенька. Настенька. Тут о морочку. Получается, вы все мои зоны. А кого из вас я больше всех люблю? Меня! Но выбрать ты должен только одну. Мне надо подумать. <реш> так, Виталик, давай рассуждать. Давай. Кто тебе из зон больше всех нравится? Привет! Не понял, а ты кто? Я прийшов розказати тобі, хто ти. Ти Віталік. Ти 34 года живеш з мамою. Так ясу, маменький циночек. Ні, тису, ти, ти Мосу. Ти ходив в парк знайомився з тілочками. Наверное, у мене було багато тюлектов. Якщо чесно, не одной. Потім з'явився папа, потім сестра Настя. Потім оказалось, що вона не сестра. Потім ти женився на Насті, на тосі, та морі одновременно. Хі -хі -хі. Тепер у тебе три Ну, Після першої брації ночі жодни були доволі. У тебе навіть з ними нічого не було. Просто ти не хотів нікого бідити. А кого ж я з них більше всіх люблю? Віталік, ти вже знаєш, кого ти любиш більше всіх. Просто піди і скажи. Спасибо, Віталік. <ривіт> Настя! Тамара! Наташа! Ау, вийди! О! Бомба! Мене же все задолбали. Что значит на переезде панду поездом сбил? Только ты знаешь. А ты никому не расскажешь? Понятное дело, что Я с железом. Ладно, тогда слушай. Прикол в том, что... <плес> Капец. На самом интересном месте. Виталик, все вспомнил? Вспомнил. Петровичу надо колесо для велосипеда отдать. А еще что-нибудь? Не, больше ничего не вспомнил. Нормально выспался. Виталик, ну, а, а, меня ты вспомнил, а? Папа. А. Так ты хочешь, чтобы я тебя называл? Не, музык, ты не перегибай пол. В гипнозе, как в постели, на раз ложись, два обнимаешь, три целуешь, четыре веки тяжелеют, засыпай.